Пойте. Что пойте? Журчат ручьи. Какие ручьи? Слепят ночи. Какие ручьи? И тает лед, и сердце тает. Вы не знаете? Нет, не знаю. Это очень славная песенка. Журчат ручьи, слепят лучи, и тает лед, и сердце тает. У вас здесь только опыт и рассуждения. Покажите ученых в жизни. О чем они говорят дома, как отдыхают, как развлекаются. Ну, я не знаю. Ну, пусть ваши герои запоют, что ли? Ну, с этим я никак не могу согласиться. Я утверждаю вам, что ученые не поют. Теперь все вместе. Журчат ручьи. Нет, нет, не так. Журчат ручьи. Нет, нет, мне бы хотелось так. Журчат ручьи, журчат ручьи, слепят лучи, слепят лучи, и тает лед, и сердце тает, и даже пень, пень. В апрельский день, апрельский день, березкой сной, березкой сной, веселый шмель будет весеннюю тревогу. Нет, нет, нет. Дубарный очень хорошо, очень хорошо. Кричат скворцы. Кого вы привезли? Это не она. Я уже год не слышал, чтобы она пела. Обаятельная женщина. А ну! По бульвару вдруг сбежал прохожий, птицы пели, трели про апрель. Снес прохожий тут и чернокожий, многоуважаемый портфель. Шел мужчина чинно и солидно, презирая птичий перезвон. По лицу мужчины было видно, что весну не одобряет он. Ему эта весна ни к чему, и песня не нужна никому. Вишняя вода ерунда, но все равно. Журчат ручьи, слепят лучи, и тает лед, и сердце тает, и даже тень в апрельский день. А ты не находишь, что она похожа на Никитину? Весна идет весне дорогу. А что? Больно? А как? Вы видите, как он видит? Ведь это вылитая Никитина.